сейчас успеем? Да хрен его. Не успеем. Включай вторую. Включай, поехали сюда туда. Идет. Да. Включай поворотник. Просто... Блин, ну ты не торопись. Включай поворотник. Я включила. Он что-то... Ну сейчас бы я. Так, куда мы сейчас едем? Давай вот здесь я встану, Сереж. Не надо. Там горячится, я даже не встану. Что горячится? Куда горячится? Там дальше свободно. Куда мне ехать сейчас? Ну, Куда? до Эльдорадо доехали. Вот здесь поворот? И дальше, вот, следующий, вот. Вот где москвич, вот. Прижимайся, да, включай, прижимайся. Никто там все вступает. Жми сюда, жмись, чуть-чуть сюда. Прижмись ты сюда чуть-чуть. Да, пропусти вот эту москвичонку, да. А? Сейчас, блядь, пизданет. Точно, да. Все. Сказала, надо было там ехать. Сказала тебе. Блядь. Открывай багажник. Слушай машину.